Римлянам 12:12. Давайте прочитаем. «Утешайтесь надеждой в скорби, будьте терпеливы, в молитве постоянны». Аминь. Amém. Meus irmãos, o tema de hoje que o Senhor revelou, o Senhor mostrou no culto profético com os pastores, que é para falarmos sobre a perseverança, perseverar na presença do Senhor. И тема, которую Господь открыл сегодня для вас, Он дал эту тему на подготовительном собрании, это постоянство, да, это постоянство верности нашему Господу. Isso. As crianças sabem o que é perseverar? Знают ли детки, что значит быть постоянным, да, быть терпеливым, верными? Что это значит? Perseverar é insistir em alcançar um objetivo. То есть быть постоянным или терпеливым, это значит достигать до конца цели. A criança tem um objetivo a atingir, ela não desiste de maneira nenhuma, ela sempre vai prosseguir até alcançar o objetivo. И когда ребенок хочет чего-то достичь, он обязательно этого достигает, он делает все необходимое, чтобы достичь этой цели. Então, crianças, o apóstolo Paulo, ele, movido pelo Espírito Santo, ele trouxe uma palavra para encorajar os cristãos em Roma. И в то времена, дорогие детки, в церкви к римлянам Господь использует апостола Павла, чтобы он воодушевил их, дал им слово для этой церкви. Eles estavam, por conta da fé, eles tinham fé, por isso eles estavam sendo perseguidos pelo Império Romano. И там была такая ситуация, что их преследовали за то, что они верили в Господа, преследовала их римская вот империя. O projeto de Deus para a igreja em Roma já estava estabelecido, já estava estabelecido. E era um И, projeto de про... salvação. и проект Господь определил уже для церкви в Риме, это проект спасения. Mas o Império Romano, ele rejeitou o projeto, não aceitou e fez uma oposição muito forte contra a igreja. Но Римская империя, власть ее, они не приняли этот проект, и они начали преследовать очень сильно церковь. E hoje essa mesma palavra é trazida para a igreja fiel, trazida pelo Espírito Santo para a igreja em Samarcã e Kiev. И сегодня это же слово передается сегодня для того, чтобы для утешения, для ободрения церкви Самарканда и церкви Киева. E também a nós aqui no Brasil, o Espírito Santo nos encoraja a permanecer firmes diante do Senhor. И также здесь, в Бразилии, Господь, Он воодушевляет нас, наставляет нас, чтобы мы оставались верными, постоянными в Его присутствии. Diante de todas as provas, todas tribulações, nós estamos aguardando a volta de Jesus. Nесмотря на все испытания, все трудности, мы продолжаем ожидать возвращения Господа Иисуса. E essa palavra é interessante que ela começa falando: alegrai-vos na esperança. И то слово, которое мы с вами прочитали, оно интересно, потому что оно говорит о том, что утешайтесь надеждой, да, или радуйтесь надежде. Os irmãos percebem que o verbo está no plural, alegrai-vos. И вы видите, что вот этот глагол, который здесь использован, он во множественном числе. Утешайтесь вы, да, утешайтесь. É uma palavra para a igreja, para o corpo de Cristo, para a igreja em Samarcã, em Kiev, no Brasil e espalhada por toda a terra. Потому что это слово для церкви Киева, для церкви Самарканда, Бразилии, для всей церкви, которая рассеяна по лицу всей земли. E hoje nós compreendemos claramente que o alvo dos ataques do adversário é contra o corpo de Cristo. И мы сегодня понимаем, что цель врага, его атак, это тело Христово. Porque o projeto já está determinado. Jesus vem buscar a igreja, corpo de Cristo. Потому что проект уже определен. Иисус вернется, чтобы забрать церковь как тело Христово. Por isso, irmãos, a igreja, né, a igreja tem passado por muitas tribulações,
a igreja, os servos de Deus são atingidos por problemas, por situações que nos entristecem. И поэтому церковь, она проходит через разные многие скорби. Есть проблемы, которые приходят к нам и нас огорчают. Principalmente, né, irmãos, quando um projeto pessoal nosso, ele é frustrado por conta dessa oposição. И в том числе, когда наш проект личный, да, какой-то, который мы понимаем, он как вот находится в замешательстве, мы не понимаем, что делать порой в жизни у себя, да, когда вот эти приходят трудности в нашу жизнь. Então, tem certas coisas, né, tudo, na verdade, tudo acontece no meio da igreja com a permissão de Deus. Но мы должны с вами помнить и верить, что все, что происходит с церковью, это только то, что Бог допускает, чтобы происходило. As crises, as guerras, as enfermidades, parece que vem para arrancar a bênção do povo do Senhor. Кризисы, войны, болезни, эпидемии, кажется, что они приходят для того, чтобы забрать благословение у церкви. Mas ao mesmo tempo, meus amados, que isso está acontecendo, o Espírito Santo nos visita. Но в то же время, когда происходят вот эти сложности, трудности в наших жизнях, Дух Святой посещает нас. Nos visita e alegra o nosso coração. И Alegrai-vos, да, и посещая, Он радует наши сердца, дает вот это утешение, утешайтесь, радуйтесь. alegrai-vos na esperança. Jesus está voltando. Утешайтесь этой надеждой, потому что Иисус, Он возвращается. Como corpo de Cristo, né, irmãos? A nossa esperança não está na mudança de um governo, por exemplo. И как тело Христово, наша надежда не в том, чтобы, например, поменялось правительство или власти. Não está, nós não estamos com a vista para uma vida profissional de prosperidade. Или, например, надежда не в том наша, чтобы иметь какое-то процветание в профессиональной жизни нашей. A nossa única esperança é Jesus. Наша единственная надежда– это Иисус. Meus amados, nessa hora, se não estivermos olhando para o alto, para Jesus, nós vamos ficar para trás. И в это время, если мы не будем с вами смотреть вверх, если мы не будем смотреть на Господа Иисуса, мы с вами останемся позади, отстанем. O Senhor ama as igrejas em Samarcã, em Kiev, e ele se preocupa com cada um de vocês e de nós И, também. и Господь Иисус, Он любит церковь в Самарканде, в Киеве, и заботится о каждом из вас, заботится также о нас здесь, в Бразилии. Por isso, ele tem essa palavra para nós. A única forma de escapar da maldade desse mundo é ter Jesus no coração. И поэтому Он говорит нам это слово, повторяя даже, что единственный способ избежать вот этого всего мира, того, что происходит, это иметь Иисуса в сердце. Jesus é o nosso alvo, ele é a nossa única esperança. Иисус– это наша цель и наша единственная надежда. Ele que vai dar o prêmio da soberana vocação de Deus, a vida eterna. Он тот, который даст вот этот награду, вот эту вечность, жизнь, да, вот этот венец вечности, который есть вечная жизнь. Salmo diz, o Salmo 37, 39, 7, Davi fala assim: Agora, pois, И Senhor, o que eu espero? да, и в 300, там, 37-36 псалме говорится, что Давид говорит, что «А сейчас, Господь, я ожидаю или надеюсь, O que espero eu? A minha esperança está em ti. и моя надежда, она в Тебе, на Тебя надеюсь я». Então, a primeira parte do texto fala na esperança. Jesus é o Filho, né? O nosso Redentor, o nosso único e suficiente Salvador. И то есть здесь мы с вами видим вот эту надежду, которая также сегодня у нас именно на Иисуса, что Он есть наш Спаситель, Он Сын Божий, Он единственный наш Искупитель. Amém. Amém, o texto, né? E
A segunda parte do versículo, irmãos, fala da paciência. Sede pacientes na tribulação. Versículo do Romanos 12:12. Sede pacientes на трибулаção. Да, и вторая часть стиха Римлянам 12:12 мы с вами читаем, что в скорби будьте терпеливы. O, ve- o, o capítulo 5 de Romanos também fala a paciência. Ó, nós também nos gloriamos nas tribulações, sabendo que a tribulação produz a paciência. Romanos И, 5:3. и также в Римлянах 5:3 говорится, а, что хвалимся скорбями, зная, что от скорби происходит терпение. Аминь. Amém. Nos gloriamos na tribulação, porque a tribulação produz a paciência, e a paciência produz esperança. Да, и дальше, если читать 4 стих, то от терпения опытность, от опытности надежда. A paciência traz a experiência e a esperança que não traz confusão. Да, и надежда, которая приходит, она нас не постыжает, да, она не приносит вот этого, как бы, не, она того вот замешательства, она наоборот нас выводит, да, дает нам милость Господа. Então, irmãos, a paciência é um dom que vem do Senhor, né? Nós precisamos disso para poder prosseguir também. И терпение– это тоже то, что нам необходимо. Господь на это тоже акцентирует сегодня внимание, что терпение необходимо, чтобы двигаться дальше, идти за Господом. A palavra também diz: quem crê não se apressa. И Слово Божие также говорит, что верующий в Него не постыдится, да, или в бразильцев написано португальское, не торопится. Mesmo que parece demorar a nossa bênção, a nossa vitória, nós sabemos esperar, porque Deus, ele é fiel. Даже если нам кажется вдруг, что наше благословение, оно задерживается, нам важно иметь терпение и надеяться, потому что Бог верен, Он верный всегда. As coisas não acontecem no nosso tempo, mas no tempo do Senhor. И вещи происходят не в наше, как бы, времени, не в нашем измерении, а во времени Господа. Louvado seja o Senhor, porque é assim, porque o tempo de Deus, ele é perfeito na nossa vida. Да будет прославлен имя Господне, потому что Его время, оно совершенно. Davi também falou assim: esperei com paciência no Senhor e ele se inclinou para mim. Давид также в одном из псалмов говорит, что я как ожидал в терпении, да, в утешении, Господь преклонился ко мне, преклонил ухо свое ко мне. O Senhor me tirou de um charco de lodo, né, de um lamaçal, e pôs os meus pés sobre uma rocha. И достал меня из этого болота, да, в котором я был, и поставил ноги мои на твердую, вот, на скалу, É говорил Давид. interessante, né, que ele pôs o pé sobre a rocha e deu um cântico novo. Да, и Давид дальше продолжает, что поставив меня на скалу, он дал мне новую песню. Irmãos, o cântico novo não é cantar um louvor novo, não. Новая песня– это не просто новая хвала. O cântico novo é cantar em novidade de vida, como as crianças de Samarcã. Новая песнь– это петь о той жизни, которая в тебе обновила, обновляется, да, которую тебе Господь обновляет, вот эту жизнь вечную. Это вот как детки наши поют также Господу хвалу. Ainda vou citar mais um texto, Pablo, Tiago 5:11, Давайте мы еще с вами откроем один текст. Iacova 5:11. onde Tiago fala que bem-aventurados que sofrem. Угу, sim. Podemos ler? Sim, pode ler, por favor. Давайте прочитаем 5:11 Иакова. «Вот мы ублажаем тех, которые терпели. Вы слышали о терпении Иова и видели конец онного от Господа, ибо Господь весьма милосерд и сострадателен». Аминь. Jó perdeu tudo, perdeu a família, perdeu os bens, perdeu a saúde. Иов потерял все, потерял семью, потерял здоровье, потерял все материальные свои богатства. Interessante que Deus permitiu, Интересно, что это Бог позволил, чтобы было у него так. mas o que aconteceu foi que, diante de tudo isso, Jó não desistiu do Senhor, ele perseverou em ter fé.
Но интересно, что среди всего этого Иов не отвернулся от Господа, он остался верным ему и остался в терпении, да, вот в этой верности, постоянстве. E Jó fala lá no capítulo 19: Eu sei que o meu redentor vive, И также Иов говорит уже в книге Иова, что я знаю, что мой Искупитель жив. e por fim sobre a terra virá. И как бы и в конце я его увижу, да, или он придет, я его увижу, встречу, произойдет эта встреча. E os meus olhos o verão face a face. И мои глаза увидят его лицом к лицу. Ele precisava ter essa experiência, irmãos. И Иов нуждался вот в этом опыте, в этой встрече. E lá no final do livro de Jó, ele fala uma coisa muito importante também. И уже в конце книги Иова он говорит очень важную вещь. Eu conhecia o Senhor, eu conhecia só de ouvir, Он говорит, что я слышал о тебе слухом, ухом моим, mas agora os meus olhos te veem. но сейчас мои глаза видят тебя, Господь. Como é bom esperar no Senhor no meio da tribulação. Как чудесно надеяться на Господа среди вот этих всех трудностей, этих проблем. Amém. José também, né? José lá no Egito esperou 13 anos, né? Enfrentando prisões, tudo, esperando que Deus cumprisse a promessa. И Иосиф тоже проходил трудности, испытания в течение 3 лет в Египте. Он ожидал, что Господь исполнит обетование, которое дал ему до этого. O Senhor não decepcionou José. И Господь не отверг Иосифа. Quando ele abraça os irmãos, ele perdoou os irmãos. Когда он уже vстретил братьев, уже будучи там в Египте, да, он обнял их, и он простил братьев своих. E ele falou assim: não, meus irmãos, meus amados, tudo aconteceu, foi um projeto de Deus. И он им тогда сказал уже при встрече в Египте, что все, что произошло, это было проектом Бога и было планом Его. Nós precisamos passar por toda essa tribulação para ver a vitória de Deus. И нам нужно проходить через эти трудности, которые у нас есть, для того, чтобы видеть Божию победу. Passamos por todo esse mal para que Deus nos fizesse bem, como se vê hoje, nesse dia. И проходим мы через какое-то зло даже, да, какие-то трудности большие, для того, чтобы увидеть то добро, которое Господь хочет нам дать. Mais um exemplo de esperança, né, de ter paciência, né, na tribulação. И есть еще один пример вот этого терпения, этой надежды среди скорбей. Foi o Caleb ali, passou ali 45 anos, né, para poder herdar a terra prometida. Халев, который 45 лет ожидал того, чтобы наследовать ту землю, которую Господь обещал дать ему. Ele perseverou no Senhor até receber a herança. Он остался верен Господу, оставался терпелив до того момента, пока Господь не дал ему это наследие. Crianças, amados irmãos, havia muita oposição, eram gigantes na terra para conquistar. Дорогие дети, братья и сестры, есть много противостояния, даже как вот эти большие гиганты в той обетованной земле. Enquanto os príncipes das 10 tribos olharam para os gigantes, para os problemas, И когда 10 начальников колен Израилевых посмотрели на этих гигантов, на эти проблемы, Josué e Caleb olharam para a promessa, permaneceram na promessa do Senhor. Иисус Навин и Халев, они смотрели на обетование Господа, они пребыли верными и сохранили в сердце то, что Бог обещал. E eles não retrocederam, foram em frente até conquistar. И они не убоялись, как бы не ушли от этого, да, они готовы были идти для того, чтобы сражаться с этими гигантами. Deus prometeu e deu a terra de Canaã.
И Бог их простил, да, и дал им эту землю, они завоевали ее. Irmãos de Kiev, de Samarcã, o desafio é imenso diante de nós. Дорогие братья и сестры из Киева, Самарканда, и вызовы, они очень огромные, которые приходят к нам. Mas o nosso Deus é maior e ele já deu a vitória pelo sangue de Jesus. Но Бог, Он больше всего этого. Он уже дал нам победу в крови Иисуса Христа. E quanto à paciência, irmãos, a pergunta, Pastor Ricardo, por favor, foi cortada a última frase. sim, quanto à paciência, fica uma pergunta para nós aqui agora. И в отношении вот этого терпения, постоянства, есть как вопрос такой для нас сегодня. Quanto tempo nós estamos esperando a promessa de Deus na nossa vida? Сколько времени мы уже ожидаем исполнения обещания или обетования Господа в нашей жизни? Eu sei que os irmãos, tanto de Kiev como de Samarcã e aqui do Brasil, nós temos promessas para nós. Я верю, что как у братьев, сестер в Самарканде, в Киеве, у нас здесь в Бразилии также есть те обетования, которые Бог дал нам. Pastor Ricardo. No sentido do fim da guerra. Pastor Ricardo, por favor, de novo, foi um pouco Ah, sim. congelado. Ah, não, não estou ouvindo, pastor. De novo, por favor, pastor, essa última frase. Ele deve estar com problema, sim, viu, Pávio? Ele não está conseguindo, né? Да, у пастора Рикардо какие-то технические проблемы сейчас есть. Eu acho que tá. Pastor Ricardo voltou? Vou voltar aqui, pastor. Ah, ok. Agora está dando para te ouvir. Eu acho que é vou mudar aqui pro. Tá. Pastor Ricardo? Ele vai sair e vai entrar de novo, viu, Pávio? Uhum. É para ver se melhora. Мгм. Он сейчас, пастор Рикардо сейчас перезайдет в Zoom для того, чтобы связь улучшилась. Pastor. Melhorou? Pronto. Ricardo? Tá ouvindo? Agora sim. Irmãos, quanto tempo vai demorar para a promessa se cumprir na nossa vida? Братья и сестры, и сколько времени вот проходит для того, чтобы обещания или обетования Божьи исполнились в жизни нашей? Eu não sei a resposta, И я не знаю, сколько нужно времени для того, чтобы это произошло. mas a igreja fiel, ela espera. Но верная церковь, она ожидает. E na espera nós exercitamos, né, nós aperfeiçoamos a nossa fé. И в этой надежде мы совершенствуем нашу веру. E mesmo que enfrentamos, né, lutas, tribulações, os irmãos aí nem se falam, né? Mesmo que nós enfrentamos, nós sabemos que o Senhor vai dar vitória. И несмотря на то, что мы проходим через скорби, мы твердо знаем, что Господь даст победу нам. Certamente o Senhor vai cumprir cada promessa que ele fez. Господь точно исполнит каждое обещание или обетование, которое Он дал. Amém. E a terceira parte do versículo que nós lemos, perseverai na oração. И еще одна часть tекста, которую мы читали, да, о том, что важно быть постоянным в молитве, быть в терпении в молитве. Como é bom, irmãos, nós dependermos do Senhor. Как хорошо, когда мы зависим от Господа.
Quando oramos, nós mostramos que somos totalmente dependentes de Deus. Когда мы молимся, мы показываем, что мы полностью зависим от Господа. Nós sabemos quando pedimos, segundo o seu plano, ele atende a nossa oração. Мы хорошо знаем, что если мы просим в соответствии с Его планом, мы обязательно получим ответы. Isso no tempo dele. Но ответы в Его времени. Por isso nós devemos insistir na oração. Поэтому нам важно продолжать оставаться в молитве, да, настаивать даже в молитве. O Senhor Jesus disse para sempre orar e nunca desistir, nunca desfalecer. Iisus учил, что важно всегда молиться и никогда не унывать. As crianças conhecem a história de Daniel. Daniel orava 3 vezes por dia. И детки также знают историю про Даниила. Он молился 3 раза в день. Nem o decreto do rei impediu ele de orar. Даже указ царя, который запрещал молиться, не повлиял на Даниила. Он продолжал молиться. E ele mostrou como é bom servir ao Senhor. Таким образом, он показал, как чудесно служить Господу. A oração de um justo pode muito em seus efeitos. Молитва праведного может много достичь, да? Много может усиленная молитва праведного. Só uma observação, Pablo. Nós não somos justos em nós mesmos. Но только важно здесь отметить, что мы праведны не сами по себе. A oração do justo que é respondida Молитва праведника, которая отвечается Господом, é da igreja que é justificada pelo sangue de Jesus. это молитва церкви, которая оправдана через кровь Господа Иисуса. Uma oração que a gente vê, né? Jesus no Getsemane, né? Que exemplo foi aquele do Senhor? Мы с вами помним вот этот пример Господа Иисуса, когда Он молился в Гефсимании. Ele orou 3 vezes e o Pai não respondeu. Он помолился 3 раза, и Отец не ответил. O projeto da salvação já estava determinado, nada podia mudar. То есть он просил, да, если возможно, чтобы была чаша мимо меня пронесена, но проект Отца уже был установлен, и ничего не должно было измениться в этом проекте. Jesus entendeu aquele silêncio e falou: Senhor, seja feita a tua vontade. И он тогда говорил, Господь Иисус, в своей молитве, что не моя воля, но твоя да будет. E a palavra em Isaías diz que ao Pai agradou moer o Senhor Jesus. И в Исаии говорится о том, что Отец, он, как Сын угодил ему. Ele foi moído na cruz, irmãos, ele foi moído na cruz por causa dos nossos pecados. Да, говорится, что он был распят на кресте из-за наших грехов. Era o único projeto, era a única forma. É Jesus crucificado. И это было единственное решение вот в этом проекте, единственное, что хотел Отец, это распятие Иисуса. Já partindo para a conclusão, irmãos, Mateus 24, o Senhor fala aos discípulos a respeito do fim dos tempos e da sua volta. И завершая, мы можем также вспомнить Матфея 24, где Господь Иисус говорил о последнем времени для учеников своих. Os irmãos se lembram, né? Guerras, rumores de guerras, nação contra nação. Вы помните, что Иисус говорил, это войны, военные слухи, народ против народа восстает. Os irmãos estão vendo bem isso na região aí. И вы очень-то даже хорошо понимаете в ваших регионах. Fomes, pestes, terremotos. Землетрясения, глады, моры, вот эти эпидемии. Tudo são princípio de dores. Все это начало болезней. Também sereis odiados de todas as gentes por causa do nome de Jesus.
И также вы будете ненавидимы всеми за имя Иисуса, за мое имя. E por se multiplicar a iniquidade, o amor de muitos se esfriará. И по причине умножения беззакония любовь охладеет во многих. Infelizmente, muitos irmãos, muitos estão desistindo de perseverar. К сожалению, многие перестают быть верными и постоянными в Господе. Mas finalmente, no verso 24:13, peço que projetem aí, 24:13, aquele que 24:13. perseverar até o fim será salvo. Pode ler, por favor, padre. Да, но мы с вами читаем Матфея 24:13, написано, это слова Господа Иисуса: «Претерпевший же до конца спасется». Meus amados, o fim está próximo. Não é o fim do mundo, não. É o fim da igreja nesse lugar. Возлюбленные, и конец приближается, не конец этого мира, а конец церкви на этой земле, что Господь заберет ее. Não importa o que acontecer, não importa o que o homem pensa ou acha, Jesus vai voltar para buscar a igreja. Не важно то, что происходит, не важно то, что человек может думать, считать, Иисус придет и заберет свою церковь. Continuemos então perseverando na fé. Поэтому мы продолжим быть верными и постоянными и быть в терпении в нашей вере. Em breve nós vamos receber a coroa da justiça. И вскоре мы с вами получим венец правды. Vamos perseverar, irmãos, na presença do Senhor. Давайте пребудем верными и постоянными в присутствии Господа. O segredo nessa última hora é perseverar. Que o Senhor nos abençoe. И секрет этого последнего времени – это быть верным, постоянным. Да благословит Господь нас. Было видение. Então, o senhor deu uma visão que eu via durante a palavra que estava sendo trazida, eu via várias pedras preciosas, já lapidadas. Я видел во время слова, когда передавалось, разные были показаны драгоценные камни, которые уже были как бы отполированные, да, ограненные. Eu via que essas pedras preciosas elas iam sendo distribuídas durante o culto. Então o anjo ele é enviado pelo Senhor, ele levava até alguns lares essas pedras preciosas. Я видел, что был послан ангел для того, чтобы в каждые дома передавать эти камни. Он раздавал эти камни вот в домах, братьев и сестер. Eu via que ao chegar ali tinha um destino certo, por exemplo, deixa eu ver a família, mas é para o varão, outro para uma senhora, para os irmãos de uma forma geral, ali ia chegando nas casas distribuindo as pedras preciosas. Essa é a visão. Да, и было показано, что ангел подходил или к брату давал ему камень, сестре давал какой-то камень, да, и вот он вот так вот, ангел раздавал братьям и сестрам эти камни лично. O que nós percebemos aí, né, na visão, é, primeiro, a paz do Senhor a todos. Мир Господа Иисуса всем. E na visão, nós vemos o seguinte, a providência do Senhor em cada culto de dar-nos conhecer aquilo que é mais precioso, né, mais valioso на sua obra. И мы видим здесь то, что Господь как бы предусматривает на каждом служении дать нам то, что самое ценное, самое драгоценное. Então, cada culto que nós fazemos é uma oportunidade que Deus está dando para operar na vida dos lares, das famílias, на vida de cada dos irmãos. Каждое служение – это как возможность, чтобы получить вот это действие Господа в жизни каждого брата и сестры, в семьях наших. E alguém pode dizer assim, mas perseverar é uma coisa tão óbvia, né? Tão clara, né? Tão precisa, não precisava nem ter esse alerta do Senhor. И кто-то может подумать, вот то, о чем говорилось сегодня, вот быть верным, постоянным, это же так все очевидно, то есть не нужно, может быть, об этом и говорить, как бы. Mas não é verdade, porque nós temos uma mania, né, de sermos ansiosos, querer fazer tudo e acontecendo rapidamente.
Но это не так, потому что у нас, как у людей, есть такое свойство, что мы очень быстро хотим все, быстрее вот сделать все побыстрее. Mas, na verdade, nós vemos assim a nossa tendência nessa dificuldade, mas o Senhor conhece melhor o nosso coração até. И nесмотря на эти трудности, которые мы имеем как люди, при этом Господь, Он знает эти трудности, нашу настоящую нужду. E o que nos governa e que dá realmente um sentido nessa riqueza que o Senhor tem nos dado são os dons espirituais. И то, что нам дает вот эту, обогащает нас, дает как благословение для нас, это именно духовные дары Господь показывает. Por isso que o Senhor está insistindo com os irmãos para que busquem os dons, né, com zelo, os melhores dons, os dons que mais edificam a igreja. И Господь здесь показывает, чтобы мы искали с таким ревностно искали даров, которые будут глубокие, будут назидать церковь. Mas esse perseverar e com paciência, ele inclui nesse conceito o tempo, né, o nosso tempo. И вот этот момент, что мы говорили, пребывать, постоянство, да, оно говорит о времени, что необходимо время для этого. O que nós não podemos é querer que o nosso tempo, que o tempo nosso, o tempo no Cronos, que é o tempo do homem, esteja sendo confundido com o tempo de Deus, que é o Kairos. Да, и то, что важно нам понимать и различать, это то, что наше время человеческое, которое Хронос, оно не должно быть смешано, или мы не должны его путать с Божьим временем, которое Кайрос называется. Para nós pode ser que 30 anos seja muito tempo para nós, para o nosso conceito, né? В нашем понимании, например, 30 лет это кажется, очень большой срок. Mas no tempo do Senhor isso não é nada. Но для Господа в Его времени это ничего. Os irmãos, o pastor mencionou Daniel, né? Daniel, quando ele se colocou a orar ao Senhor e tudo, depois o anjo visitou ele e disse para ele, olha, desde o primeiro dia que aplicaste o teu coração, eu saí para a peleja, para vir em teu encontro. Даниила мы вспоминали, и мы помним также, что когда Даниил расположил сердце молиться, и пришел к нему ангел, он сказал, что с первого дня, как ты расположил сердце смириться пред Богом, искать Его, я уже был послан к тебе. Mas ele perseverou na oração, né? Continuou orando ao Senhor. Да, но там были трудности, чтобы ангел пришел, и Даниил все равно продолжил молиться, остался верным в этой молитве, E o терпеливым. Senhor mostra fala até do tempo. Que tempo era esse? Eram 21 dias. И там даже написано, сколько времени длилась эта молитва, и пост, это 21 день. Então eu vou dizer para os irmãos, o que é 21 dias no tempo de Deus, né? Não é nada. И что такое 21 день во времени Господа, Бога нашего? Это ничего. Quem não está no Espírito olha isso e fala assim, não, mas a igreja, como é que ela consegue isso, ter essa paciência toda? И как церкви возможно иметь вот это терпение? E é muito simples. É porque nós já não estamos mais no tempo do homem, no Cronos. Nós já estamos no tempo profético de Deus. Это очень просто. Нам важно понимать, что мы уже не находимся в человеческом времени, Хроносе, но мы находимся в Божьем времени, Кайросе. Aí o senhor concede uma visão mostrando que o relógio já está chegando à meia-noite. Por exemplo, falta 5 minutos, 3 minutos para meia-noite. Например, Господь показывает видение, что остается 3 минуты до полночи, мы видим вот такое. No tempo nosso também isso não é nada, né? Poderia acontecer daqui a 3 minutos. Для нас, как времени человеческого, это тоже не, это кажется ничего, это всего лишь 3 минуты, это очень быстро. Mas no tempo de Deus não é 3 minutos, seria talvez um pouco mais, ou até alguns anos a mais, né? Но во времени Бога нет, это не так вот и быстро, это могут быть какое-то количество лет, например. Como diz a palavra, um dia como 1000 anos e 1000 anos como um dia. Как Слово Божие говорит, что один день для Господа 1000 лет, и 1000 лет как один день. Perseverar é esperar no Senhor. Быть постоянным и терпение быть, это значит надеяться в Господе, на Господа. Simples, é bem simples, é esperar no Senhor. Por isso que a igreja, quando vê uma visão dessa, ela fica muito alegre, ela glorifica, ela clama, ela vibra
com a volta do Senhor Jesus, né? Porque está muito perto da volta dele. Да. И поэтому, когда церковь видит подобное видение, она радуется, она прославляет Господа, она как бы резонирует в ее сердце вот эта радость и того, что она понимает, что Иисус скоро придет, Он рядом, Он придет скоро за ней. Mas o que eu tenho a dizer para a igreja é que a igreja deve, então, confiar no Senhor, nos dons espirituais que o Senhor está distribuindo na igreja, né? Nas famílias também. Да, и при этом церковь должна быть верна вот этим дарам духовным, которые Господь раздает семьям, как Он показал в видении сегодня, каждой семье давал, братьям, сестрам. Amém, irmãos. A paz do Senhor. Maravilha. Amém. Мир Poder ver os Господа irmãos всем. reunidos, viu? O que o Senhor está mostrando para a igreja que não é hora de parar de caminhar, Isso. Господь показывает, что сейчас не время останавливаться на пути, e também não é hora de parar de servir ao Senhor. и также не время останавливаться в служении Господу. Uhum. A melhor maneira, pastor Dilson, de vigiar é servindo ao Senhor. É, verdade. Наилучшая проблема бодрствовать — это когда мы служим Господу. Por exemplo, pastor Zafar, se o Senhor vier agora, nós seremos arrebatados. Aleluia. Например, пастор Зафар, если Господь сейчас придет, мы будем восхищены, Porque nós estamos servindo ao Senhor. потому что мы сейчас служим Господу. Foi o que eu entendi, pastor. Amém. Glória a Deus. Мое понимание. Pastor Ricardo, meu. Vai. Amém. Amém. Senhor amado, bendizemos o teu nome por esse Amém. momento aqui com os teus servos de Kiev e de Samarcã. Господь Аминь. возлюбленный, мы прославляем Твое имя за это чудесное время с братьями и сестрами. Louvamos pelo agir do teu Santo Espírito na vida dos teus servos, da tua igreja. Amém. Прославляем Тебя за действие Духа Твоего Святого среди Твоей Церкви. Continua operando, Senhor, e também batizando com o Espírito Santo. Продолжай, Господь, действовать и также крестить Духом Святым. Senhor, nós oramos, aceita esse culto, essa adoração a Ti. Мы молимся, Господь, и просим, прими это служение, прими служение. E em Teu nome dizemos que o amor de Deus, И во имя Твое говорим, что любовь Бога Отца, a graça do Senhor Jesus Cristo благодать Господа Иисуса Христа e a comunhão do Espírito Santo repouse sobre cada um de nós, agora e para sempre. Amém. и общение Духа Святого да пребудет с каждым из нас сейчас и во веки. Аминь.